День ушел, попрощавшись со мною с тонным скрипом железных дверей. И блуждал я вечерней порою под тоской городских фонарей. Был у терека, шумно и людно, ни врагов, ни друзей не найдешь, мне и терек найти было трудно. Молодежь, молодежь, молодежь. Где-то слышались звуки гитары, темнота, суета, маята, целовались влюбленные пары на скамеечках возле моста. Небо звездного краюшек вывев, монолитной своей рукой, сам Иса Александрович Плиев на коне сторожил их покой. Парни, девушки, краски и тени, все смешалось, и смех, и оскал, как спасение. Явились ступени, по которым я вверх прошагал. В небе плыли Венеры и Марсы, месяц занял положенный пост, но молчали угрюмые барсы, охранявшие Штыбовский мост. Вдруг раздался призыв муэдзина, я пошел на таинственный зов. Предо мною предстала картина, цвет умения восточных творцов. Дух Востока проснулся в поэте, лился юного месяца свет. Я стоял у суннитской мечети и смотрел на ее минарет. Мнилось мне, что в песках неустанно я проделал огромнейший путь с караванами из Пакистана. У святыни решил отдохнуть и присел на скамью у порога. Окунувшись в мечтаний дым, а сознание шептало: дорога ждет тебя, молодой пилигрим. Я побрел, но тревожный и сонный, с золотым оперением крыл меня встретили гневно грифоны, будто я их в ночи пробудил. Избегая грифонова взора и внимая заманчивый шум, я увидел за тенью забора парк, наполненный дымкою дум. В парке пели, смеялись, кричали, говорили об этом, о том, только ивы устало качали свои косы над желтым прудом. И стояли уныло качели, отдыхая от долгого дня, и деревья листвою звенели вновь и вновь, вдохновляя меня. Разыгралась душевная лира, звуковой создавая эффект. Мира, мира, всем людям мира, я сказал, выходя на проспект. Пусть темнеют небесные своды, сердце светит, вдохнув теплоту. Я свободен, и площадь свободы подтверждает мою правоту. Завершая ночную прогулку, поборов окончательно грусть, по пустому бреду переулку и читаю стихи наизусть. На далекие томные горы ночь накинула темный атлас. Спи спокойно, мой светлый город, несравненный Владикавказ.